Когда начинается обстрел, первый звук, который режет уши, это свист. Чем дольше свист, тем дальше прилет. Чем короче, тем ближе. В этот момент в голове пусто. Никаких мыслей вообще. Тело само падает в укрытие, прижимается к земле и дышит. Когда прилет рядом, земля вздрагивает, воздух рвется, уши закладывает, мир трясется. Ты ничего не чувствуешь, только холодную пустоту. Это не героизм, это просто то, что происходит каждый день, каждую минуту. А потом все стихает. И самое страшное, ты ловишь себя на том, что ждешь следующего свиста. Кто слышал, тот поймет. Кто не слышал, не поймет, почему тишина потом становится невыносимой. Подписывайся, здесь говорят правду. В Телеграм для своих, ссылка в описании.